Всем привет, с вами SteevPro, и сегодня покажу мод, который добавляет броню мобов Minecraft Pocket Edition. Так, вот у нас загрузился мир. Как видите, в руках я держу броню, давайте наденем ее. Так, первая броня — это мы превращаемся в скелета. Так сказать, скелета и сушителя. У нас появляются разные эффекты. Прибавляются сердечки. Также прибавилось маленько этого. Ну, так сказать, в броне. Так, ладно, я оставлю такой вид. Теперь давайте станем херабрином. Вот. Херабрина робот. Сзади у него торчит хвост, похожий на динозавра. Зато выглядит очень классно. Вот. Так, теперь давайте превратимся в зомби. Ну, точнее, зомби-скелеты, так сказать. Торчат кости. Так, нет. Мы превратились обратно в меня, но все равно зомби-скелет. Так, дальше у нас идет, как видите, обычный скин Стива, только он теперь с багами. Это для тех, у кого установлен другой скин, как у меня. Вот. Давайте снимем этот скин. Вот такой прикольный мод. На этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.